Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Кто думает о вас дни и ночи напролет? Кто этот человек? Почему он о вас думает? И о чем он думает дни и ночи напролет? Если тема вам интересна, вы хотите узнать, пожалуйста, загадайте на себя. Ни о ком думать не надо, песочек все покажет сам. Также, мои хорошие, всех вас спешу сердечно поблагодарить за то, что выбираете быть со мной, и за ту невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, донатами, которую вы мне оказываете. Земной вам поклон, и пусть вам вернется в миллион раз больше. Итак, мои хорошие, давайте посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Тут не только думает дни и ночи напролет, тут еще и подсматривает за вами. У кого-то отыграется, что подсматривает, у кого-то отыграется, что любуется. Возможно, у мужчины есть доступ к вашим соцсетям, либо у мужчины есть фотография, да, ваша фотография. Может быть, это фотография в телефоне, либо какое-то видео, на котором вы запечатлены. И вот он прям любуется. Ну, у кого-то прям следит, наблюдает, видит вас постоянно. Да? Может, живете вы по соседству, мужчина в окно вас постоянно наблюдает. Может, работаете вы вместе. Да, тут очень много желаний в вашу сторону. И здесь не просто мысли, здесь по большей части мечты. Мечты о вас, мечты о совместном будущем, мечты о совместно проведенном времени. Это не только про интимное желание, здесь нечто большее, здесь душа, здесь контакт, здесь нежность, объятия. Знаете, вот тактильность идет аж. Не просто желание, вот я ее хочу как женщину, нет, я хочу к ней прикасаться. Видно, у него нет даже возможности к вам прикасаться, либо нет возможности прикасаться тогда, когда хочется. Мужчина в окружении людей находится. Либо у него такая работа, что он постоянно вот с людьми, среди людей, либо мужчина все-таки семейный у кого-то отыграется, да, там, где семья, жена, дети, родственники, ну, как все полагается. Ну, если он семейный, тогда понятно, откуда эти мечты, откуда эти желания. Еще я могу допустить, что мужчина, допустим, живет где-то далеко от вас, да, но живет он, допустим, в своей семье, там, где родители, братья, сестры, то есть живут они одним домом, и он не один, да, не один, но у кого-то все-таки семья идет. Мужчина семейный, женатый, я так понимаю, да. Почему-то вот нельзя, мне идет, нельзя к вам прикоснуться. Может быть, нельзя, потому что женат, а может быть, нельзя, потому что действительно очень далеко от вас находится. Вот нельзя, да. У мужчины к вам самые теплые и яркие чувства. Мужчина, когда думает о вас, у него прям глаза сияют и улыбка на лице. Какое-то блаженное лицо становится. Такой романтик, мечтатель. Дни и ночи напролет. Мне даже кажется, что мужчина специально там не спит по ночам, чтобы было больше времени о вас подумать, о вас помечтать. Прям вы у него в крови. Не просто в сердце, не просто в голове, не просто в душе, а прям в крови. Ваш образ, вы, ваш голос, ваше имя. Какой-то взгляд у вас особенный, который манит, с ума сводит. Мужчина, как видит этот взгляд, его аж прям дрожь кидает. Вы для него прям как это, запрещенка, да, запрещенное вещество. С ума сводите, на вас подсел и уже жизнь без вас не представляет. Но вы точно знаете, о ком я говорю, потому что вы тоже об этом мужчине периодически думаете. У кого-то отыграется, что часто думаете.
Если у вас тайные любовные отношения, то этот мужчина, он уже как на грани какого-то судьбоносного поступка, судьбоносного решения. Вы та женщина, ради которой он готов всю свою жизнь перевернуть. И вот с каждым днем он все больше и больше в этом убеждается. Единственное, конечно, что его смущает, что вы какая-то особенная, да, и что вам нужно соответствовать. И у кого-то еще отыграется, что мужчина видит вас такой прям императрицей, да, к ногам которой нужно там, не знаю, складывать дары и богатства, да, может быть, из-за этого переживает такой, у меня нету, либо у меня недостаточно. Потянули я эту императрицу, но очень хочется, да, как-то так идет. Если вы в разных странах проживаете и общаетесь в интернете, то мужчина уже все спит и видит вас своей женой, своим будущим, своим счастьем. Готов, я не знаю, там любое расстояние пересечь, лишь бы с вами быть. То ли вы его не зовете, то ли пока еще как не состоялся тот самый разговор между вами. Девушки, если это тайная любовь, то мужчина, он уже какие-то документы готовит, перебирает, готовит, с кем-то общается по поводу документов. Я так понимаю, что это какие-то бракоразводные документы. Документы, чтобы вот прям освободиться, очиститься и с чистой, как говорится, совестью, с чистым паспортом прийти к вам. Потому что он для себя уже все решил. Он решил быть счастливым, а счастье у него, его счастье в ваших руках. Вот так мне идет. Ни с одной другой женщиной он таким счастливым не был. И никто и ничто не может ему вас заменить. Понимаете, он готов рискнуть всем, все на кон поставить. Он такой, все отдам, откуплюсь, вот лишь бы с ней быть. И, кстати, мужчина в себе уверен. Вы для него очень крутой стимул. То есть даже если он что-то потеряет там, по имуществу, по деньгам, то ради вас он еще больше заработает, да, потому что вы его вдохновляете на это. Но вы для него шикарная женщина. Он прям мечтает вас одевать там, в шелк, в люксы, в бренды, в золото, в бриллианты. Он вас так видит, он так вас ощущает. И тут вам еще одна подсказка. Никогда не отвергайте его подарков и не экономьте на себе, ему не позволяйте. То есть если он вам что-то дорогое хочет купить, либо подарить, ни в коем случае ему не говорите, что ой, не надо, это дорого, да, давай лучше что-то другое купим. Нет, ни в коем случае. Это нехорошо. Не подрезайте ему крылья. Вы его стимул, и действительно благодаря вам он очень многое сможет осилить и очень много может зарабатывать, да, чтобы вот именно на вас тратить, чтобы дать вам все то, в чем он вас видит в своих мечтах. То есть шикарный дом, как я уже сказала, там золото, бриллианты, крутая одежда там, да, известных брендов, чтобы вы ни в чем не нуждались никогда, да, чтобы прям по щелчку пальца выполняли все ваши мечты и желания. Вот этот мужчина, да, умеет любить. И умеет, и хочет, и нуждается. Нуждается в том, чтобы вы ему разрешали себя любить. Мужчина почему-то думает, что вы не сильно в него влюблены, либо что еще надо вас завоевывать. Не знаю, может быть, вы так себя поставили, либо действительно у вас как только начало отношений. Вот в себе, в своих чувствах он 100% уверен. В ваших чувствах на 50% где-то. Но его это не пугает, наоборот, это его заводит. Вот ему хочется вас покорять, ему хочется вас добиваться, ему хочется сделать все, чтобы вы тоже в него влюбились, да, чтобы вы ему тоже ответили этой взаимностью. Это, кстати, очень хорошее ощущение, хороший настрой. И вам тоже как совет идет, да, можете немножко на этом поиграть. Ну, типа, давай, заслужи меня, покажи меня, да, небо в алмазах. То есть вы можете за эту веревочку дергать, да, и отказу вам точно не будет. Так, для тех, кто на расстоянии живет, чем дольше вы не встречаете, либо чем дольше у вас не происходит там близости, личного вот этого, да, взаимодействия, тем лучше.
потому что мужчина настолько сильно распаляется в вашу сторону, и этого запала хватит, я не знаю, там, на десятилетия вперед. Мне вот идет, что он немножко ревнивый, но при этом он и очень ответственный и порядочный в отношениях, да. То есть, может быть, где-то он будет пытаться вас ограничивать, но при этом он будет замещать то, что он вас ограничивает. Ну, допустим, тебе не надо работать, потому что я буду работать за двоих, за троих, чтобы ты ни в чем не нуждалась, да. Тебе там то-то, то-то не надо, да, тебе не нужно ездить на общественном транспорте, я куплю тебе автомобиль. С одной стороны, он как бы, да, ревнует, не хочет, чтобы вы там взаимодействовали с другими мужчинами. А с другой стороны, он же о вас и заботится, да. Нет такого строгого запрета, что вот все, сиди дома, твое место на кухне. А он еще и пытается как-то разнообразить, скомпенсировать. Это тоже хорошие мысли. Вот он сейчас об этом всем думает. Вот дни и ночи напролет он мечтает о том, как вы вместе живете, как вы вместе счастливы, как у вас все хорошо. Замечательная пара, да, какие-то красивые дети у вас родятся, либо, в принципе, как вы будете вместе там где-то путешествовать, проводить вместе время. Ну, такое, знаете, прям тепленькое, миленькое мне идет. Тепленькое, миленькое, да. И еще такую вещь вам скажу. Этот мужчина, он старается вам не врать. Вот чтобы вы про себя знали, когда вы с ним общаетесь, он вам говорит правду, но есть вещи, которые он просто не говорит. То есть он не врет, а он просто скрывает, да, он не говорит. Но ничего, вы все равно все узнаете, потому что он скрывает о каких-то проблемах в семье, да, либо вот в этом процессе развода есть какие-то проблемы, подводные камни, он об этом умалчивает, скрывает. Но с таким мужчиной вы точно не пропадете. Я говорю, этот мужчина ради вас, он и горы перевернет. Настолько сильно вы его зацепили, настолько сильно вы вот как вошли в его сознание, я же говорю, вы у него в крови. Вот он никого никогда так не любил и никого никогда так больше не полюбит. Верным будет. Он вам будет очень-очень верным. Вот одна вы его интересуете, никто другой не интересует. А еще я вижу, что он вам какое-то признание готовит. Может быть, он готовит предложение, да, вот как-то красиво там все сказать, правильные слова там подбирает. А может быть, он вам готовит действительно признание в своей любви, там, что вот я тебя люблю, я без тебя не могу. Вот он мечтает смотреть вам в глаза и держать вас в своих руках. Это его как главная потребность идет. И вы знаете, он упрямый, он своего добьется, девочки, он действительно добьется. Если вы познакомились, начали общаться, и вы понимаете, что мужчина не свободный, и вы такая, не хочу с такими связываться, то вы на самом деле очень неправы. Я вам такую вещь скажу, почему он так вами одержим. Этот мужчина, он хоть и реализовался в жизни, но вот ему всегда чего-то не хватало. Он чувствовал себя неудовлетворенным. Вроде как жена есть, но я несчастлив. Да? Вот дети родились, я все равно несчастлив. У меня есть деньги, я несчастлив. У меня есть там бизнес, дом, там все есть, да, но я несчастлив. И он как будто бы искал этот смысл в жизни, и он у небес просил знак. Вот знак для себя. И вот он встретил вас. Видите, вы ему звездой идете. Видите, вот эту звездочку, это вы. Женщина-звезда. Именно с вами он почувствовал, что он живет, что он хочет жить, что он хочет дальше идти по жизни. Как, знаете, всплеск, импульс. И вы его тот самый желанный триггер, который помог ему там не сойти с ума. Да, либо не забиться где-нибудь в угол в депрессии, да, потому что уже ничего не хочется, все приелось. Вот ради вас он хочет жить, ради вас он хочет идти вперед, ради вас он хочет сворачивать эти горы, и ради вас ему хочется действительно менять свою жизнь. Да не только про него, это и про вас. Вот вы ему как посланы небом идете. Вообще мне идет такое прям серьезное взрослое чувство. Может быть, вы люди постарше, может быть, вы люди, и молодые могут, да, люди быть, но чувство такое прям серьезное, обоснованное и зрелое. Вот мне идет зрелое чувство, это, то есть настоящая любовь. Мысли, тут мысли, я же говорю, он мечтает.
пересказывать все его мечты, ну, он вам и сам о них расскажет скоро. Он к этому готовится, чтобы вам все это рассказать. Вот единственное, что вы немножко в нем, наверное, не уверены. Ну, либо у вас как-то все это быстро происходит, да, и вы такая, ну, как-то он спешит. Да, он спешит быть счастливым, он спешит жить, он спешит любить. И это нормально, это действительно нормально. У него тут к вам эти дельфины прыгают, резвятся, но это любовь, это эмоции, это чувства, и они настоящие. Действительно настоящий. А в руках у него буквально уже ножницы. Ножницы, чтобы разрезать все эти оковы, привязки, да, вот прошлую жизнь от себя отрезать. То есть он такой, он жалеть не будет. Действительно будет все резать, кромсать, перекраивать. Если надо ехать на край света за вами, он поедет. Если нужно там всего отказаться, он откажется. Ну, то есть он очень серьезно настроен в вашу сторону. И что самое интересное, вот он от вас ничего не ждет. Вот это самое главное, да, вот он не считает, что вы там чем-то должны, обязаны как-то себя проявить, доказать. Нет, он такой, я буду ее добиваться, я вот добьюсь, чтобы она меня любила. Ну, это очень взрослая мужская позиция. Девочки, тот, кто о вас думает и мечтает дни и ночи напролет, я вам говорю, он скоро проявится. Проявится с каким-то невероятным посланием. Либо личного характера, да, вот он прям перед вами будет что-то вам рассказывать, предлагать, объяснять, там рука, сердце, кольцо. А у кого-то отыграется, что, возможно, вот в интернете он вам все это расскажет. Но опять же, все зависит от расстояния, от локации, где вы находитесь, где он находится. Но он очень ярко проявится, и вы поймете, о ком я говорила. Чувство у него зрелое, серьезное, чувство настоящее. Как по мне, этот мужчина, он достоин вас. Да? Он достоин, и он может действительно качественно изменить вашу жизнь, так как он вас еще никто никогда не любил. Любовь честная, серьезная, взрослая. Вот так идет. Мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.